Всем привет! Итак, хотел рассказать про такую вот незначительную проблему. Смотрите, пассажирское стекло опускаю, и при подъеме его издает вот такой вот звук. Слышно было? Что-то скрипит там. Ну, почитал тоже форумы, говорят, что надо разбирать и смазывать салазки. Ну вот, возможно, поможет. Вот. И еще у меня такой, получается, треск такой появился при покровике, когда едешь по неровностям. Именно вот звук с правой стороны, что-то в карте двери там дребезжит, прям треск такой происходит. Но сейчас попробуем его разобрать. Во-первых, смазать все направляющие стеклоподъемника. Ну и попробовать определить, что именно трещит при проезде неровности. Вот так вот. Пробег, кстати, у меня уже 25 945. Скоро ТО2. ТО2, получается, буду делать, уже у дилера не буду обслуживать. Я узнавал, звонил, в Уфе стоит 18 тысяч, 18 200, по-моему, мне говорили, я звонил. Поэтому ТО буду делать сам. Уже заказал масло. Масло я выбрал Татачи, как правильно, там 5В40. Плюс свечи буду менять тоже на иридиевые. Но все, когда буду менять все это, покажу, засниму тоже. Сейчас будем решать проблему с этим скрипом и треском. Так, разбор двери начинается. Ну, вот от обшивки двери. Вот с этой накладки. Снизу здесь поддеваем, получается, вот здесь вот. Снизу поддеваем. Желательно иметь пластиковые такие вот специальные штучки. Откручиваем здесь винт, потом здесь заглушку снимаем, откручиваем здесь винт. Вот эту она просто снимается, она здесь на фиксаторах таких. Ну и сейчас дальше еще откручиваем там винты, там. Вот, и будем уже обшивку снимать. Так, ну что, разобрали мы карту дверей, обшивку. Вот она, вот это вот, раз. Сейчас, салазка, раз. Салазка, два. Надо будет смазать. И еще, кстати, обнаружил снизу, просто вот лежит. Я не пойму, что это. Вот она. Просто снизу лежала. Я так думаю, это должна была как-то что-то, я не знаю, как щит, экран какой-то защитный должен. Она просто снизу вот валялась. Будем разбираться. Сейчас смазывать. Пониже опусти. Чтоб, смотри, я буду сейчас вверх-вниз поднимать стеклоподъемник. Смотри. Вот что это сделало? Здесь звук. Ой. Салазку видно? Да. Давай вверх. Да, вот здесь. Идем. Где именно? Вниз опусти. Стоп. Чуть выше. Стоп. Ага. Нет. Короче, вот Погасим. разобрали, но вот эта хрень, она валялась снизу. Вообще непонятно, куда ее девать. Она, видимо, там остатки клея остались, но непонятно, куда она была приклеена, что за вообще. Есть смысл вообще ее клеить обратно или нет? Где? У меня. Передний дверь. Нет, с этой стороны. Вот, да. Это Обильно часть. прям смазать. Смотри, я предлагаю, нет, тут стекло, ты замараешь его. Смотри, стекло, зачем стекло? Оно дальше не поднимется, это стекло. Это все жестко зафиксировано. Она если оттуда толст наружу. сильно сделаешь, он залезть на этот, я имею в виду. Но именно вот эту пластмассовую часть надо будет. Короче, вот сюда затолкаем. Давай. Так, Так отсюда подними. Сейчас. Смазали. Эту и ту сторону тоже. Здесь, конечно, плохо отодрали, блин. Армированным скотчем приклеим. Так. Что, поднимать? О! Несколько раз сделал, чтобы масло. Вообще звуков нет. Угу. Все? Стой. Звуков нет. Стой. Никаких лишних звуков.
Да, на заводе, походу, мало смазки. Пожалели смазки. А вот эта штука, вот эта штучка, она, скорее всего, была обклеена вот с той стороны, изнутри, просто вот как защитный экран. Я не знаю, есть смысл сейчас заморачиваться, клеить ее обратно. Отвалится все равно. Все? Да, пару раз сделаешь. Ага. Ну все. Так, и теперь... Так, скрип мы устранили, когда закрывается. Но что-то дребезжит на неровностях. Такой звук такой. Вроде пока нет. Но сейчас соберем. Будем разбираться дальше. Покажу. Так, ну что, по итогу собрали двери. Кстати, вот эти вот заглушки, где там винт под ним, она очень сильно дребезжала. Проклеили ее материалом и заглушку вставили обратно. Сейчас не дребезжит. Также и с этой стороны. Заднюю сторону не стал трогать. Так вот. Все. Все пропало. Ту штучку, которая как защитный экран или что это было, короче, я не стал клеить уже. Вот. Еще что-то, какой-то звук был вот, на неровностях, то, что я говорил. Пока еще не знаю, в чем это дело. Возможно, кстати, клип сюда еще одну зашумели, там, который гремел. Возможно, в этом дело. Ну, потестим, посмотрим. Сейчас стекло нормально закрывается, без скрипов. Так что, у кого скрипит, проделайте такую же процедуру. Салазки надо будет смазать. Я смазывал литолом. Все, всем удачи, всем пока.